Выйдешь куда-нибудь зачем-нибудь ну, за дровами там или где-то воды раздавить, Постоянно летают дроны. Страшно, но ну, а что делать? Людей в городе очень много. Ни воды, ни света, ни газа, ни тепла, ничего нет. Никаких условий. Кастрюлю. ложим дрова, растапливаем и как-то хреемся дома, да? Но где? На балконе, да. Поехали в эвакуацию. Поселили нас в коровники. Сказали, а что вы хотите? Вас сюда не ждали. Не нравится? До дома, до хаты. Потом поселили нас в подвале вместе с макрицами, с клопами. Тоже спасибо. Так что не хочу я никуда. Я лучше уж здесь останусь. ха ничего не будет, но зато стены есть.